Всем привет, ребята, и в общем, сегодня я играю в Roblox, господи, загрузись, Иисусе. И в общем, сегодня я купила себе Roblox и поменяла скин, да, теперь я вот такая няша. Да, вот у меня 1 на 5 Roblox остался. И симулятор питомцев я купила себе много всяких штучек, но помимо этого костюма я купила себе вот этот еще космический. То есть я крутая, у меня очень много рубаксов. Да, но я в этом хочу остаться. И сейчас пойду в симулятор питомцев. Я там купила телепорт и всякие штуки, которые нам надо. Поехали! Сейчас я... Итак, вот я на Луне со своими крутыми питомцами. Настя, а где ты взяла единорога и вот эту конфетку? Да мне единорога я сама распаковала, а конфетку мне подарили. Да, это было утром, когда я пришла со школы, типа, и вот так вот я, такая вот я милая, и я купила телепорт. Так, вроде бы надо. Я не помню, если честно, куда мне надо. А, я на Луну так телепортируюсь. Типа. Что происходит? Я на Луну тепещусь. Ой, я на конфетной локации. Ребята, то есть вам можно ее даже не покупать, вы можете так тупешиться. Это круто, ребят, реально. Вот те, у кого нет этого телепорта, то покупайте, видите, вы сможете телепортироваться на любую локацию, на которую захотите, даже если она для вас закрыта. Реально, нифига себе, тут какие монеты большие. Я тут их буду полгода собирать. О, они, кстати, сами собирают. Ну окей, давайте телепортируемся назад в наш мир. Так, где тут? Ага, мы возвращаемся на Землю. Я возвратилась на Землю, но я на предпоследнюю локацию. Сейчас мы с вами дойдем на вот эту локацию, на последнюю. Просто, чуть-чуть перепутала, и что? Смотрите, я купила телепорт, да? Купила, и, короче, знаете, что я еще купила? Давайте, что? Я еще это купила, короче. Сейчас давайте добежим, будем собирать заодно сундук. Блин, кстати, эти сундуки не прогружаются, вообще пипец. Пипец. Так, все ждут. Сундучки. Или он уже там упал? Все, они его собрали. Ага, даже мне не успели дойти. Кстати, вот этот танк, он, оказывается, продается в последнем яйце, а я его за деньги купила. За рубаксы. Это, кстати, очень обидно было. Кто-то пишет просто точку. И он написал еще смайлик. Он пишет хи. Где? Сундук. Суть-то. Ничего, собирают. Ну ладно, пока что я вам покажу, что я купила. Я хотела вот это купить, но мне не хватало, блин, чтобы они побыстрее собирали. Но я купила телепорт, вот это и вот это. Да, удваивание и... Ой, я это забыла купить. Но мне, конечно, это не хватало. Они собирают сундучок. Поди снова, просто я не вижу, у меня лагает из-за того, что я снимаю видос. Это наверное, все просто настолько большой, блин. Просто, наверное, настолько Roblox в шоке, что... Давайте на Луну, короче, я телепортируюсь. Ой, я куда-то непонятно. Вот, ладно. Всё. Я на Луне. Как это закрыть? Всё. Я на Луне, и, в общем, там добавили нового питомца. Только у меня, видите, денежек пока что еще мало, так что мне придется поднакопить. Я не буду телепортироваться, я не хочу хитрить, я хочу все честно проходить.
И еще вот когда я накоплю много обычных яиц, то я буду начинать распаковку, как делать нубаша. Но не на видео, потому что, ну блин, если я буду снимать на видео, то у меня просто реально, блин, начнет лагать просто пипец. Мне хоть не на паузе стоит, надеюсь. Пожалуйста. Нет, не на паузе, слава богу. Вот в этих углах. Ой, кстати, у нас тут кто-то VIP. Что, можно режим VIP, что ли, купить? Что, серьезно? Вот, ну, блин, мне не хватает. Если бы у меня был... У меня бы не хватало. Вот там вот скоро будет новая локация. И после VIP... какой-то гиперлокации. Кстати, зачем вот это покупать, если его можно купить, когда заработаешь реально много денег? Зачем? Тем более он не крутой. Я, кстати, вот читала, что вот с помощью вот этой фигни стоит, ну, радужная, в 3 раза удваивается шанс, что ты можешь получить... Ну, что ты можешь получить радужного питомца крутого? Например, лунтика радужного, я не помню. Вот. Да, кстати, вот. Ребят, блин, я вообще такая дурочка. Ну, блин, смотрите, я вообще лох. Я лох! Ну, Баша, блин, у нас VIP везде, у него просто очень много. Очень денег ей, потому что все на стриме донатят. Вот бы мне так донатили. Я не умею стрим делать. Блин, там, кстати, ой, там девочка это бегает. А я точно туда тэпэшится? Смотри, давайте их обманем как-то. Ну, типа, мы сейчас только... Вроде бы это вот эта локация. И, ой, нет. Это розовая. Так, он... Ой, вот я на гипер. Извините, я на гипер. Я на гиперлокации. Ребят, круто, привет вам! Там из будущего. Я на гиперлокацию, там тоже скоро будет какая-то локация. Ну давайте, окей, телепортируемся на другую локацию, потому что, ну, блин, не хочу я. Все, давайте вот просто будем. Вот, закройся. Спасите! Кстати, вот сюда Люсенька пришла. Люся почему духами пахнет? Нормальненько. Нормальненький говнючонок. Как ты дела? Да плохо, да, у тебя, Люся, дела? Ну ты же у нас... ребят, короче, я пришла, она в стиралке спала. Скажи что-нибудь на камеру. Скажи что-нибудь. Я сказала, скажи! Скажи! Люся, я тебя не отпущу, я тебе обещаю. Я тебе говорю, я тебя не отпущу, если ты что-нибудь не скажешь на камеру. Да блин, не кусай. Она сделала... Спасибо, Люся, блин. Она меня тут поцарапала. Это вообще-то больно было. Только посмейте ржать, блин. Я сама сейчас сражу. Блин, надо чат выключить, то он мне мешает. Заткнись. Заткнись, чат, ты мне больше не нужен. Я, кстати, с кем-нибудь крутым поторгуемся, посмотрим. Кого-нибудь крутого по супер стиль. Так. Например, вот с этим. Вот это расписание я иногда буду брать, когда оно мне нужно. Сейчас оно мне не нужно. А, вот такие крутые прям питомцы. Это прям самый крутой. Дальше посмотреть. О, ну окей. Заткнись, я обиделась. Ну ладно, сейчас нифига себе. Ребят, короче, я купила, чтобы оно побыстрее собирало, ну, чтобы в 2 раза больше монеток мне давало. Смотрите. Ну ладно, я не сейчас буду это показывать, надеюсь. Вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Также подписывайтесь на канал Вики. Мы с ней уже помирились, да. Если все... И да, кстати, я сейчас вам посоветую, ладно, все-таки я пощажу тебя, Диана. В общем, я вам хочу еще посоветовать канал, который называется Кошка Дианка.
вот ссылочка на этот канал будет в описании. Просто вот ссылочки на этот канал будут не в описании, а в комментариях. И подпишитесь на нее, потому что у нее подписчиков мало, как бы я на нее сама подписана. Мне пофиг, что она меня обзывает дурой. Я надеюсь, что с ним помиримся. И да, если, Диана, ты будешь это смотреть, то, ну, пожалуйста, давай дружить. Пожалуйста. Ну, просто, блин, давай дружить, я хочу так. Я хочу на это... Диана, давай дружить, короче. А? Диана, короче, давай дружить. Если ты мне добавишь друзья, то просто... Давай, короче, симулятор питомцев встретимся, потому что, видишь, у меня какие прикольные питомцы. У меня есть... Кстати, вы знаете, как единорожка зовут? Настя Кити, как мне канал зовут. А вот это я еще не переназвала. Я ему новое имя дам. Ладно, надеюсь, вам понравилось видео. И всем пока-пока. Просто какая-то дичь происходит. Ладно, в общем, подписывайтесь на канал Вики. Я ссылки на этот канал оставлю в описании. Да блин! Чё быстрее? Да. О, кстати, сейчас я буду... Ну, попозже я с ним видео снимаю. Наконец-таки мой любимый борщ сварили. Мне его 5 лет не сварили. В общем, ладно, пока. Оставлю ссылки на каналы в комментариях. Пока. И да, Диана, давай дружить. Да задолбали, блин, вы меня, тупые, еще даете затявку. Вы сейчас... Вот даже не... Ну, на все, я пошла. Да, все. Ладно, пока.